Всем здоров! И с вами сегодня Банстер и это обзор игры Волк и Тавифт. Сегодня мы будем, я вам расскажу, расскажу состав игры. В составе игры, когда вы ее купляете, входит 77 карточек. Вот. Очень много их, это 77. Еще мешок. Очень прикольный мешок мешок вот такой вот который затягивается и правила правила игры и сейчас я вам попробую чуть-чуть рассказать, что тут надо делать э -э, главное задание тут -а наградить побольше своих овец наградить, наградить ну, вот так вот, вот так вот что-то сейчас найдем. Вот так вот. Нет, не вот так вот сейчас найду, найду. Например, вот так вот. Ну и вот я загородил своих овечек. Если бы я нашла синий свет выпал, да? Вот так вот. Вы видели, да? Очень прикольная игра, ее очень долго, пока все карты, 77 карточек не закончат. Это 77 ходов. Очень много. И выиграет тот, кто нагородит побольше своих овечек. Карты должны совпадать. Еще в, эту... в этот набор входят 4 вот таких карточки. Мы, ее... мы их мешаем и раздаем каждому человеку. Он не говорит, который у него цвет. Их кто-то четыре. Синий, желтый, красный и черный. Все четыре цвета. Начинается игра с колодца. Вот центр карты. И все, мы вложим эту карточку. И начинается игра. Ну и все. Вот всем пока. Я вам рассказал про мою игру и волки и всем пока